выйдет за порог и щелкнет ключ в замке. Серебряный единорог спускается к реке, и еле слышно в лунный щит ладонью бьет волна, и ветер кожу холодит, и длится тишина. И напряженные струны дрожит воздушный мост, сияют в гриву вплетены лучи далеких звезд, мерцает серебристый свет, стекает по спине, и свет иной ему в ответ вздыхает в глубине. Плывет воздушный хоровод, струится млечный ток, он в воду медленно войдет и сделает глоток, и в вышину протянет взгляд, пронзая звездный прах, и капли света зазвенят на дрогнувших губах, и полетит высокий звон в чужую ночь, во тьму, чтоб улыбнулся ты сквозь сон, неведомо чему. Так.